И всем привет, дорогие друзья, с вами DJ Pro, и сегодня я снимаю такое видео по поводу того, что в город Пермь пришла жестокая зима. Вот, сегодня у нас 10 октября, и напомню, что в прошлом году столько снега выпало только к часу 18-му, где-то 20-му, вот. Ну, потом еще и растаял, вот, ну, я думаю, что это тоже растает. Может быть, ну, по крайней мере, мне так папа говорит. Но я не верю, потому что у нас очень уже много снега выпало, да. Вот. Снимаю видео, потому что хочу показать, как приходит зима в город Пермь. Да, это Урал. Вот. Ну, я, наверное, уже показываю, где я живу. Ну, вы, наверное, догадались, где это. Вот. Потом, так. Смотрите, сейчас я вам покажу. Вот. Там вот снег идет, просто ничего не видно. Вот там вот идет снег, ничего не видно. Вот там впереди. Да, на камере это, правда, отображается немного, как бы, типа, мало снега. На самом деле тут все просто белым-белом. Да, на камере немного по-другому просто отображается, вот. И вот. Да, смотрю, тут сегодня с самого утра тут чистят дворники поле с чем-то, хотя... И хочу сказать то, что где-то минут 10-15 назад еще ничего просто этого не было. Ну, в смысле, снега, который идет сейчас. Было просто тихо, но в той... Сейчас покажу. Сейчас где вот в той стороне, то есть вот там вот была прям темная туча, и вот такая она оказалась, да. Да уж. Я просто удивляюсь, как такое может быть. Угу. Так, а время сегодня у нас сейчас 11:28. То есть, да, почти 11:30. Ну, можно считать 11:30, и уже такой снегопад. Да. Такого у нас давно не было. Ну, в этом году у нас это, наверное, только в феврале было. Нет. Нет, этого в этом году вроде только зимой было, то есть в январе где-то. Вот, еще и в прошлом году в декабре, вот. Но помню, что в прошлом году выпало тоже много снега, но не такого, не 10 октября, а в числах 18-20. Да. То есть на целых 10 дней, ну, на 8-10 дней раньше выпал снег. Да. Ну, правда, он 8 октября вот весь выпал, а вот сейчас просто уже дополнение. То есть 2 дня подряд идет снег уже. Да. Ну, он то идет, то и нет. То, вот. Наверное, я единственный из своих друзей снимаю такое видео, вот. А, наверное, вы вчера видели видео на канале The Sparky Man, вот, где мы наркоманили. Только это уже было видео на канал, ну, вот, Макса, вот. И, да, там, правда, когда мы на улице были, было нас не видно, потому что у него камера плохая, а вот когда мы сидели в кафешке, не в кафешке, а сидели в МЖК, там зашли, то там нас было видно, и он мне все время показывал, да. Ну, переходите на наш, кстати, канал, подписывайтесь. Правда, у него сейчас мало видео, но он будет выпускать их. Так что все нормально. Так, сейчас я свое еще лицо покажу. Подождите, вот так. Вот я, да. Я снимаю за шторкой. Ну, стою между... короче, на фоне шторки, вот. Не знаю, зачем это сделал. Ну, просто так удобнее, вот. Что еще можно сказать? Вроде никак. Ну, да, это моя футболка. Это, увидели то, что я не в обычном своей форме, как обычно снимаю видеоблоги. Ну, и обзоры. Ну, вот в таком, да, потому что мне сейчас не хочется переодеваться, потому что я все-таки дома. Ну, и мне лень было, вот. Я встал где-то... я встал в 8 часов сегодня. Да. Ладно, так, еще показываю. Да, сейчас, кстати, уже, да, видите, да, что уже поменьше стало этого всего. Было вообще ничего почти не видно.
То есть вот это вот вся, ну, школу было трудно увидеть, деревья вот эти вот было очень трудно увидеть. Там вообще там вот просто ни о чем я не буду говорить, потому что там ну, просто белое, как будто небо. Да. Ладно, о чем еще можно сказать? Снимаю сейчас сегодня, кстати, суббота. Вот. Снимаю я в своей квартире, понятное дело, у себя в комнате, понятное дело. И у меня дома только папа. Ну, мама там уехала. Вот. Завтра приедет. Вот. Сегодня выйдет серия еще. Я подумаю еще. Может быть, выживание в обычном мире Майнкрафта или что-то еще выйдет. Но обязательно выйдет, да. У меня время есть. Я уроки сделал. Так что вот. Ну, в принципе-то вот. Все можно. Вот, наверное, на этом все можно уже закончить. Да. На этом тогда Так, сейчас. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока. Пока. Ты, пацанов,